секрет неземной красоты. Все равно ведь помогу.
Yeah.
среди кошка не коснется молочка, если прежде не умыта аккуратно мордочка. Мамы учат мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они по рыбцу, пятачки у них блестят. Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Также надо знать, конечно, что болеют часто те, кто живет в грязи и пыли, кто забыл о чистоте. Мы с тобою все же люди, ведь не зря так говорят. Неужели мы же будем хуже поросят? Если утром дети умываются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети умываются, солнце в небе ярче улыбается. Все, поехали! Это что? Я уже не мама? Ah!
вернемся, когда приберешься. Завел бы ты себе робота тоже. И помощник, и скучно не будет.
сейчас мы принарядимся. Ну и чем мы не двойняшки? Пойдем уже знакомиться со всеми. Прошу знакомиться, моя сестренка Даша. Смотри, как она обрадовалась. О, я знаю, кого еще порадовать. Мишка, иди знакомиться. Мишка, жди здесь, а я туда, обратно и назад. Сейчас. Колокольчик, и будешь первым узнавать обо всех-всех новинках.
Ну все, мне пора.